Разлуку к морю в ладонях озябших печально несу я. У моря утром и ночью глаза на песке я рисую. Рисую глаза, что похожи на дальнюю тихую осень. А волны глаза твои синие в море уносят, уносят и не приносят. Море, верни глаза его, верни слова его, верни свидание, верни весну. Все, что утеряно, все, что утрачено, все, что загадано, скорей верни. Но море все время в лицо мне смеется, холодное море, и чайки протяжно и громко кричат над водою о горе. Рисую, рисую тебя в сотый раз на песке под луною, а море крадет тебя снова коварной волною, уносит и не приносит море. Нам с тобой повстречаться непросто в городской суете перекрестков. То ли там, то ли тут дождик чертит линейку косую. Я на окнах твой профиль рисую. Ты скажи хотя бы, как тебя зовут? Я ищу тебя в желтой пустыне и хожу по расколотой льдине. 5 недель или 5 минут. Ты прости, дорогой человечек, если я тебя вовсе не встречу, не найду ни там, ни тут. Пусть останется самая малость, чтобы знать, по кому тосковалась. Ты скажи хотя бы, как тебя зовут? Значит, это время пришло. Запросто, однажды пришло. Я и не просила. Пришло, подошло, неожиданно и странно. Только я решила назло. Буду делать только назло. И молчать с тобою назло. И шутить, даже если тяжело. Но ты же не за 40 земель. Так что догадайся, сумей. Догадайся ты, что у меня такой характер. Я его и так тереблю. Я его сама не терплю. Но как же мне сказать, что я тебя давно люблю? Мне с тобою очень тепло. В городе зимою тепло. На одной планете тепло, так тепло, что мгновенно я краснею. А весна кричит – повезло. А ручьи шумят – повезло. Сердце говорит – это он, бесконечно повезло. Я тебе встречаюсь назло, и молчу с тобою назло, и шучу с тобою назло. Все назло, и сама себя ругаю. Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет. А пока наоборот, только черному коту и не везет. Целый день во дворе суета, прогоняют с дороги кота. Только песня совсем не о том, как охотился двор за котом. Даже с кошкой своей за версту приходилось встречаться коту. Только песня совсем не о том, как мурлыкала кошка с котом. Бедный кот от ушей до хвоста был черней, чем сама чернота. Да и песенка, в общем, о том, как обидно быть черным котом.